Екс радник Трампа по нацбезпеці, звати його Герберт Макмастер, сказав, що Вашингтон просто зобов'язаний зараз конкретнозуватися, надати все озброєння максимальне Україні, аби досягти двох цілей: зупинити просування армії е, Путіна в Україні а друге, поступово відбивати і відкидати е, ворога як мінімум до 2022 року. Белый дом заигрался, заигрался в разные проекты, в разные политические э, механизмы и э, заигрался с Путиным в договорники раз. У Белого дома было несколько э, таких стопроцентных гарантийных э, механизмов, как э, по победить э, противников политических внутри Соединенных Штатов. Добавив победу на, на линии фронта, добавив себе в свою копилку победу э, против россиян. Так вот, они заигрались до такой степени, в этом году у них это, этого, этой опции уже не будет. Просто по времени мы не успеем, сколько бы у нас вооружений не было, мы по времени не успеем разбить российскую армию. Э, не раньше, чем следующий год, только начало этого механизма. Потому у Белого дома сейчас один из вариантов это попытаться остановить боевые действия. Это имеется в виду Белый дом, это Байден, это Обамовская Обамовский механизм. Почему они сейчас перешли вот в такой режим управляемой управляемой передачи нам вооружений, чтобы сильно не про не провалились украинские войска? И вот этот, за этот механизм как раз и говорят уважаемые военные аналитики, которые прекрасно понимают, как этот механизм работает. То есть дали вооружений, мы стоим, не дали вооружений, мы отходим. Так вот этот отход, пусть он будет управляемый, но он все-таки отход, естественно, сильно ударит по Белому дому, лично по Байдену, лично по этой демократической партии, они просто с треском проиграют выборы. И уже этот меч над ними завис. Почему сейчас Белый дом, в принципе, начинает включать заднюю, затирать информационный поток вообще по нашей войне в Америке, чтобы этот негатив на них сильно, сильно не лег. С одной стороны, будут пытаться нас сейчас подталкивать к, любому, к любой заморозке боевых действий, чтобы не выглядеть при выборах не камильфо, это как, как, как минимум в негативе. Ну, а те, те люди, которые разбираются, что надо делать, так они наоборот им показывают: есть механизм, еще есть механизм э, нанести ну такой серьезный удар, который по российской армии, который может быть потом интерпретирован и использован в положительном моменте для байденовской для байденовской кампании достаточное количество боеприпасов вот на данный момент от белого дома надо достаточное количество боеприпасов номенклатуры и перестать в конце концов тормозить передачу на мэк 16 но ну, это уже э, в, за, за гранью вс, всего придуманного даже может быть я 16 дадут возможность как раз э, усилить это давление наше по, по россиянам остановить их продвижение, а по некоторым позициям, особенно по правому берегу, еще и отбросить от Днепра, начать движение в сторону Стадовска, в сторону Крыма. То есть вот эти механизмы должны быть запущены. Скорее всего, они будут переосмыслены вот после июльского саммита в Вашингтоне. И дальше уже какой-то будет импульс, по крайней мере, в одну или в другую сторону. То есть э, на данный момент они сейчас ничего принимать не будут. То есть вот то, э, то движение боеприпасов, которое сейчас идет, оно не будет не усиливаться, не э, уменьшаться. Для того, чтобы пока поддержать линию фронта в том состоянии, в котором она есть сейчас. Наступ на Харківщині це ціна багатомісячної затримки з наданням допомоги, і офіційно Білий Дім визнав, що це вина США в просуванні ворога на півночі. От е, Білий досі має признати, що це не вина США, а це війна Білого Дому. По чому? Потому що американський народ 2 третіє в більшому частину конгресу і одної другої палати і Палати представителей і Сената. Она за передачу вооружений была всегда, за передачу были некоторые моменты компромисса, на которые надо было идти. А Белый дом затормозил практически все, на полгода остановил. И тем более у Белого дома, если считать Белый дом как, как администрацию Обамы, то есть Байдена, который сейчас ей руководит, то Белый дом на полгода, Байден конкретно на полгода остановил разными механизмами у американского у американского политикума есть много механизмов, как что-то продвинуть и как что-то остановить. Особенно остановить. Мы видели эти американские горки, по которым запустили нас Белый дом, Байден конкретно, пока в конце концов не создалась критическая ситуация. Именно критическая ситуация на фронте. Понимание того, что придется нам отходить на до Днепра практически. Просчитали американские эти технологии, политтехнологи для Белого дома, чтобы это было конкретно разрушительное поражение его на выборах. Потому и решились они, в конце концов, на передачу нам достаточного количества боеприпасов. Ну, по крайней мере, сейчас. А то, что полгода за полгода россияне, во-первых, окрепли, восстановились, провели, попытались провести операцию, неудачную операцию, если говорить по поводу зимней операции для россиян. Одна Авдеевка, и то именно за счет непередачи нам боеприпасов. И дальнейшее усиление россиян, это чисто конкретно на совести э, не американцев, не США, не Конгресса, на совести конкретно Байдена э, и той администрации, которая за ним стоит, Обамовская администрация. У них есть, были механизмы, и сейчас есть механизмы, там несколько миллиардов по одной из программ, они могли бы нас поддержать в течение всех этих нескольких месяцев, они этого не сделали, только пакет в 300 миллионов, если помните, mm -hmm. вот это был э, пакет из этой 4-миллиардной программы, которые легко они могли, то есть Байден мог этот процесс запустить и он бы создал для нас достаточно благоприятные условия в обороне. Потому здесь вот не надо на, на все Соединенные Штаты так сказать, распространять этот, эту проблему Байденовской демократической этой Байденовской администрации.